приблизилось Царство Небесное. Придите к покаянию. Иисус нашел вас. Он стучит в вашу дверь. И днем, и ночью, каждую минуту, каждое мгновение. Откройте Ему сердце свое, и вы познаете истину. Подходите, можете брать Евангелие, можем помолиться за вас, если у вас какая-то есть немощь. Что вас беспокоит? Вас что-то беспокоит? Это самое болеет. Нужно помолиться. Господь говорит об этом. Идем помолимся. Идемте. Господь ее благословит. Только через Иисуса Христа мы приходим к Богу Отцу. Придите к Нему. Вы это можете сделать, приняв решение бесповоротное по откровению Духа Святого, подчинить свою волю воле Бога, и вы получите дар Божий, веру от Него, в то, что Иисус Христос есть Сын Божий, и что Он умер за нас, за наши грехи на кресте по Писанию, и в третий день воскрес по Писанию, чтобы и мы могли воскреснуть вместе с Ним для новой жизни во Христе Иисусе. Если возьмем крест свой и умрем для греха, приняв благодать Божью, Дух Святой и силу Его, чтобы следовать за Иисусом Христом, наследуя жизнь вечную. Иисус говорит нам в Слове Своем: «Я есть путь, истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через Меня». Друзья, придите ко Христу. Он ждет вас. Только в Иисусе Христе вы обретете свободу и познаете замысел Божий, истину, которая сделает вас свободными от всего того, что не от Бога. Снова добрым словом ободрить любя, так за днями дни пройдут, как легкий дым. Все пройдет и горе, и радость вместе с ним, и тогда вернется снова весна. Все мы соберемся у ног Христа, и тогда не будем годы считать, и не будем страдать. Сколько дней ты будешь радости иметь, сколько дней ты будешь в горести скорбеть. Мы не знаем только, будь ты со Христом, всегда борись со злом.